Лены в Полоцке, проспект Скорына, 37, торговый дом «Стрелец». Поверьте, доступ к сети эфирного телевещания зала не только для вашего зала. Подключение возможно на любимой кухне и в спальне, у бабушки в деревне и даже на даче. Белтелеком гарантирует высокое качество эфира в самых отдаленных уголках нашей страны. Оборудование предоставляется бесплатно. Подробности в сервисных центрах Белтелеком и по номеру 130.